Мы сказки каждый день читаем, и наяжусь почти все знаем. А сказку о подводном мире однажды вместе сочинили. Представьте, море, как оно играет. И в сказку добрую нам дверь отворяет. В некотором царстве, подводном государстве, Жил черепашка Боня, веселый, озорной. Любил повеселиться с медузой и дельфином, С коньком и осьминожкой, и рыбою, иглой плескались в теплом море, лазурно-голубом, резвились на просторе, на берегу морском. Знакомьтесь, вот медуза. Ах, как она прекрасна! Хрустальный купол плывет в небесной глубине. Есть ли медузы красота, и есть бесценный да. Она фильтрует воду, и в море санитар. А вот смелый дельфин. Однажды он мальчика вынес на берег из темных глубин. Знаешь, а раньше дельфины могли путь кораблям указать до земли. Посмотрите, вот конек, он почти как горбунок. Все похож я на коня. Шейка, грибка у меня. Здесь какая-то ошибка. Я на самом деле рыбка. А вот крабик, забияк, он чуть-чуть похож на рака Грешни не сильный имеет, никогда вас не робит. Вот веселый осьминог, мне утром сбился с ног, перепутались во сне Словно нитки, ножки все. Море рыба есть, игла, брюки сшить я намогла, Ночь ее игла не сшила, а с брюки сшила. Сколько зелени вокруг, полюбуйся, милый друг, польза в ней и красота, и бесценная еда. Но однажды авария танкера в море случилась, и пленка из нефти море покрылась. А когда отдыхали люди, портили пляж, пугая и рыб, и креветок, и крабов. Заводы и фабрики воду сливают, и море отходами все загрязняют. Все меньше дельфинов и рыб. Вот беда! Куда же исчезла вся красота? Наше море, наш большой синий дом. Но может быть скоро лишь песок будет в нем. Потому очень важно наше море спасти. Детям вашим и внукам здесь рослеть и расти. Не твори зла природе И запомни навек Будь хозяином мудрым Если ты человек